Всех приветствую на своем канале. Давно не было видео. Занят в этом году. Делаю дом. Знаете, да? Все, что могу делать своими руками, приходится делать самому. Вот выбрался сделать печь знакомому. Вот такая небольшая. Или большая. Решайте сами. Рабочий процесс. Примеряется, запиливается, подгоняется. Объяснять, как, куда, какой кирпич ложить, как вы знаете, в данном видео не будет, и я не обучаю. По рядовке не продаю. Заказчица показала фотографию, и вот по фотографии делаю данную печь. Ну, конечно, видоизмененная немножко, но все, в принципе, как по фото. Так, здесь внутренности топки никогда не показываю, да? Вот так вот. Тоже все запилено. Все в процессе. Печка растет, дело идет. Высота потолка небольшая, но еще на 10 сантиметров поднимется. Будут переделывать потолок. Это пристройка к бане. В следующем кусочке данного видео печка уже, думаю, вырастет. Пока все. Увидимся. Не переключайтесь. Печь растет. Подошел к перекрытию хлебной камеры. Сейчас буду перекрывать плитами ШБ-96. Эти плиты положил насухо. Даже если они лопнут, их можно всегда заменить, вытащить и поменять. Эти две плиты. Здесь все выглядит вот так. По 2 хайла с каждой стороны. Опускные каналы. И здесь подъемный канал. 2 подъемных. Ну и верхний ярус, так называемый. Все должно быть понятно для обывателя. Здесь нержавейкой чуть закрыл переднюю часть вот тут. Часть немножко не закрыта получится. Нержавейкой дополнительно еще усилил. Идем наверх потихоньку. Скоро будем затапливать. Печь выросла. Верхний ярус. Высота 3 ряда больше не позволяет высота потолка делать. Сейчас буду перекрывать. Три прочесные. С этой стороны тоже.
Отряд выдвинут, предпоследний. И дымоход будет располагаться здесь. Задвижка прямого хода. Вот здесь будет дымоход. Продолжаем. Вот и закончили мы очередную печь. Вот она, вот наша труба высоченная. Иначе тяги не было бы хорошей. Здесь все закрыто. Солнце отсвечивает. Не видно, что снимаю. Кровля вот тут, кругом деревья. Здесь конек. Поэтому пришлось высокую сделать трубу. Поднять повыше. Топится все хорошо. Извиняюсь за качество, как всегда. Прямой ход закрыт, так называемый летний. Основная юшка открыта. Все замечательно топится, даже не открывая задвижку прямого хода. Все, на этом буду заканчивать. Это у нас духовка. Сразу водичка капает. Водичка сырая, водичка пошла. Духовку открыл. Влага испаряется. Все. Всем пока-пока. До новых встреч.